Ну, такая старинная научная песня, она, к сожалению, сейчас немножко, это, пожалуй, одна из немногих песен, я в одном смысле должен похвастаться, которая, так сказать, устарела просто благодаря изменению политики цен. Называется она «Небольшое теоретическое размышление о том, как надо пить на троих» или «Вальс его величества». Не квасом земля полита, в каких ни пытай краях, пол-литра всегда пол-литра, и стоит везде трояк. Поменьше или чуть побольше, копейки какой рожон, а вот разделить по-божьи, тут очень расчет нужен. Один размечает тонко, другой на глазок берет. И ежели кто без толка, всегда норовит вперед. А про оплаченный процент отпит, и Вася гуляй, беда. Но тот, кто имеет опыт, тот крайним стоит всегда. Он, зная свою отметку, не пялит зазря лицо, и выпьет он под конфетку, а чаще под сукнецо. Но выпьет зато со смаком и сдаст подходящий стон, и даже покажет знаком, что выпил со смаком он. И первому по затылку отвесит, шутя, пинка, а после он сдаст бутылку и примет еще пивка. И где-нибудь среди досок блаженный приляжет он, поскольку культурный досуг включает здоровый сон. Он спит, а над ним планеты, немеркнущий звездный тир. Он спит, а его полпреды варганят войну и мир. По всем уголкам планеты, по миру, что сном объят, развозят его газеты, где славу ему трубят. И громкую славу эту признали со всех сторон. Он всех призовет к ответу, как только проспится он. Куется ему награда, готовит харчи, нарпит. Не трожьте его, не надо, пускай человек поспит.